Всем привет, дорогие друзья, с вами я Славус. И сегодня мы с вами будем продолжать проходить Scary Teacher 3D. Я тут посмотрел, нам осталось 4 пранка. Мы уже прошли с вами довольно-таки много. Холодно тебе, значит. Угу. Значит, надо чем-то... Я не понял, что это слово значит. Угу. Вот это вот, наверное. Угу. Так, погнали. Меня все еще интересует, что там у нее на 3-м этаже. Угу. Надо было отойти. Угу. Холодно тебе. Холодно тебе. Из-за тебя взорвался. Все, погнали. Берем эту фигню. Только не говорите, что вместе замочек поставила. Мне придется за ключом идти. Да блин. Ладно, так уж и быть, берем этот нищенский ключ. С сердечком мести ключ подготовила. Тупая. Я из-за нее взорвался. Не трогай меня. Так. Да блин. Тупая. Еще раз пробуем. Блин. Обычно я не понимаю сам принцип. А вот здесь вот принцип понятен, как играть. Но тут правда сложно. Интересненькое такое разнообразие уровней. Вон там наш 3-й этаж, любименький. На который нельзя залезть, и там вообще ничего нет. Зачем его вообще сделали? То есть, бро, туда буквально невозможно залезть. А, точно, Мисти же закрыла дверь. И придется брать в руки этот вонючий ключ с сердечком. Ну, по какому этажу идет? По 2-му. Так. Отвали! Тупая старуха. Отвали! Кому сказал отвалить от меня? Тупая старуха, пошла нафиг. Так. Ну, в смысле? А как надо? Я так и не понял. Как? Угу. Так, берем. Смотрим. Угу. Водичка нам нужна, значит. Где мы водичку возьмем? Все. Отлично. Водичку купили.
Закупились. Ой! Привет, подружка. Вот я у Петровны в магазине была. Бежали. Иди сюда. В смысле, ты ж в капкан попала, тупая? Так. Угу. Бегим. Угу. Так, бегим. Ну, что ты такая сразу? Окей. Так, все, погнали в баньку. Угу. Отлично. Мы взывали мести. Отлично. Отлично, что я вам хочу сказать. Мы уже прошли этот уровень. Погнали следующий. Давайте купим приколюху. Опять что-то с ванной. Ну, Мисти, ну что ты заладила с этой ванной? Steam, can't wait to be clean. Так это же вроде фраза мороженщика. О, камин потушен. Наша работа. Как ты меня так резко заметила, а до этого не замечала. Угу. Так. Капец. Так. И где у нас может быть желешка? Steam, can't wait to be clean. Ну, это фраза мороженщика. Ну, хотя бы дверь не запирала. Он должен быть где-то тут. Томата. Пирог. Лол. Лол! Что это? Ладно, давайте пробую рекламу посмотреть за это, за Джелли. Не получилось. Значит, будем по нашей любимой тактике. Обходим все комнаты по кругу. Угу. Ну, я вообще не понимаю, где может быть, кроме кухни. Это Джелли. Джелла. А ты где? Так, тут нету. В ванной нету, я уже знаю. Здорово.
Угу. Угу. Ничего. Вход всех комнат. Ничего. И где? Ладно, Мисти. Мисти, иди сюда. Я в тебя топор кину. Эй, Мисти! What are you doing in my house, you little brat? Да блин. Ладно, а можем ли мы купить нашу желешечку в нашем магазинчике? Отлично. Так, я не хочу играть в эти ваши и режимы, которые вы добавили вчера. Давайте мне чистую классику. Угу. Все. Ну давай быстрее, говори уже эту фразу мороженщика. Steamy steam, can't wait to be clean. И где? И где? Я же его купила, ребят, вы видели? Меня на монетки скамили. Меня на монетки заскамили. Не понял. Что за непроходимая стена? Так, что это? Понятно, это нам не надо. И где? Где? Я же вроде все комнаты обошел. Алло. Что она со мной по полу делает? Ну ладно, ребят. На этом, думаю, пока что все. Может быть, в следующий раз поиграем за девку. Кстати, я раньше смотрела прохождение. Там же вроде было, что этот пацан должен спасать девку или девка пацана. Давайте-ка посмотрим, какие у нас пранки дальше будут. Угу. У нас дальше будет после этого, у нас будет с баней что-то. Не какой-то финальный с пчелками. Не, ничего такого нету. Может быть, это другой чаптер? Ну, смотрите. Есть чаптеры, которые мы можем открыть за рекламу. А есть, которые только за деньги. За рекламу мы можем, в принципе, поиграть. Вот в эти вот. А в остальные мы никак не сможем поиграть. Ну что ж, дорогие друзья, а на этом пока что все. С вами был я, Слаус. Всем пока.